Ну а в Нерюнгри началась подготовка к зиме. На муниципальном уровне разработан алгоритм действий для прохождения следующего отопительного сезона. К работе подключились управляющие компании, ресурсоснабжающие организации и органы местного самоуправления. Ирина Жданова продолжит тему. Кажется, что зима в Южной Якутии не собирается отступать. Почти каждый день обильные снегопады, а на дорогах метровые сугробы. Но в нашем северном суровом климате главное помнить, что готовиться к следующему отопительному сезону нужно начинать не летом, а уже сейчас. Несмотря на то, что еще не закончен отопительный период 22-23 года, в Нерюнгри уже ведутся подготовительные работы к следующей зиме. Оформляются нормативные документы, формируются комиссии, составляется план мероприятий ресурсоснабжающих организаций. По результатам прохождения отопительного периода, по имеющимся инцидентам, которые зафиксированы предприятиями на их оборудовании, составляются графики выполнения ремонтов работ, определяются объемы, определяется финансирование, сроки выполнения для того, чтобы по окончанию подготовки до запуска, который у нас происходит тоже достаточно рано, к сентябрю, все работы были завершены. Подготовительный период достаточно короткий. Отключение тепла происходит в первую неделю июня. И к этому моменту все коммунальные предприятия готовят алгоритм действий и пополняют запасы материальных ценностей для осуществления ремонтных работ. Идет подготовка к отопительному периоду. Нами разработан план работ, графики работ по ремонтным работам на оборудовании, сооружением насосных станций первых, вторых подъемов, ремонт и реконструкция сетей водопроводно-канализационного хозяйства, систем отопления. В отопительный период не исключены случаи возникновения внештатных ситуаций на сетях коммунальных служб и даже аварийных случаев. Это в первую очередь зависит от того, как была организована подготовительная работа. Так, в этом году, несмотря на критически низкую температуру наружного воздуха, на территории Нерюнгринского района не было допущено инцидентов, которые повлекли за собой отключение коммунальных ресурсов. Управляющие компании в феврале уже сдали отчетные документы, где указаны те виды работ, которые запланированы в рамках подготовки к отопительному периоду. Вообще подготовка к зиме, она ведется в принципе круглогодично, и потому что планы составляются не только из весенних и осенних осмотров домов, но они еще складываются из тех заявок и из тех проблем, которые вскрываются при текущем зимнем периоде. В подготовке к зиме задействованы все ресурсоснабжающие организации района, управляющие компании, ТСЖ, сетевые предприятия и поставщики. Уже сейчас ведутся переговоры по закупке топлива и необходимого оборудования. В этом году установлены новые требования к теплоснабжающим организациям. В срок до 1 сентября котельные в населенных пунктах должны обеспечить пробные запуски. Также к этому времени должны быть готовы паспорта готовности на жилой фонд, а к октябрю – документация на коммунальные объекты. Ирина Жданова, Вадим Барашков, Нерюнгри.